Как полюбить классическую музыку? А мне больше нравится классическая музыка. Насколько эта фраза приподнимает интеллигентность и загадочность в современной компании. Девушки завистливо цокают языком, парни подсаживаются поближе, а воротила бизнеса, выкупленные на весь сезон ложи в Большой театр, отрываются от своих ноутбуков. Но одной фразы, конечно, недостаточно. Если за ней скрываются Шопен, Сатедима или Бетховен, мелодия слез, то дело плохо. Это как раз сочинения неоклассиков, о них мы скажем позднее, написанные в наше время и никак не относящиеся к великим композиторам 300-летней давности. И чтобы не потерять лицо, нам срочно нужен небольшой тренинг в мире музыки. Задумайтесь, где вы слышите классическую музыку, если не в концертных залах. В рекламе по телевизору, в некоторых фильмах, по радио водителей с развитым кругозором или в модных современных ресторанах. Кажется, что она создает ощущение покоя и созидательное настроение, но это лишь верхушка айсберга. Без постоянного резкого ритма ударных и гитарных рифов наше замыленное ухо не воспринимает более сложные структуры, присущие классической музыке. И чтобы прочувствовать вкус музыкального разнообразия, нужно постепенно приучать ухо к мотивам и гармониям, внутренним потокам и полифонии, практически той, что была так разрекламирована создателями мобильных телефонов еще 2 десятилетия назад. Вы должны быть как опытный сомелье, уметь ощутить вкусовые нотки, из которых состоит музыка, вязкость ее структуры, и потом уже решать, подходит она вам или нет. С чего же начать? В первую очередь, как и любой процесс, этот путь требует времени и методичности. Создайте свой плейлист погружения в классику и добавляйте туда только те композиции, которые вы бы послушали еще раз. Необходимо осознать, что классика делится на целый мир разнообразных временных отрезков, являющихся продолжением друг друга. Я бы составил такой список по степени восприятия современным человеком: классика и романтика, барокко, импрессионизм, 20 век, ренессанс, авангард. Но не обязательно переходить постепенно, можно каждый раз добавлять понравившиеся композиции из разных стилей и жанров. Практически каждый композитор в общей сложности написал от 30 до 300 часов музыки, поэтому выбор велик, но изначально концентрироваться лучше на хитах. В интернете есть замечательные подборки популярной классической музыки. Когда слушать классическую музыку? Для каждого отдельного случая, конечно, есть своя музыка, оптимально подходящая к месту. На ходу, в транспорте, в шумных местах смело включайте симфоническую музыку нетленных классиков: Моцарта, Бетховена, более позднего Брамса или монументальные работы Малера. Для работы хорошо подойдет фортепианная музыка, легко превращающаяся в фон, прелюдии Дебюсси, пьесы Эрика Сати,
сонаты Прокофьева и абсолютно все произведение великого романтика Шопена. Добравшись до дома и заканчивая свою бытовую рутину, попробуйте поставить оперные арии и романсы, подборка из самых известных фрагментов опер, а также романсы русских композиторов Рахманинова и Глинки создадут гармоничную и приподнятую атмосферу. Вечерний отдых, время джаза или экспериментов. Поставьте легкую классику с солирующей скрипкой, концерты Баха и Вивальди, произведения Мендельсона и Паганини, Равеля и Грига. Они создадут мелодичный покой, обволакивая и преображая все вокруг. Или можно смело уйти в мистические дали модных композиторов, создавших свой неповторимый стиль: Арво Пярт, Ян Сибелиус, Альфред Шнитке. Где находить классику? Сейчас музыка доступна практически везде. Разбираясь все больше в своих ощущениях, познавая свою реакцию на музыку, вы сможете расширять свой кругозор и добавлять все больше произведений. Классическая музыка – это целый мир, который дает пищу и душе, и сознание. Музыка, полезные советы, звездные авторы, классическая музыка –